Ну, наверное, нужно поздравить сегодня женщин с днем 8 марта. Но, наверное, только женщин надо поздравить, потому что мужчины, болельщики Динамо, наверное, года три жизни в этой игре отдали. И я рад, конечно, что мы дотерпели. Я рад, что мы вырвали эту игру. Я сказал ребятам в раздевалке: даже если бы мы ее не выиграли, я бы их поблагодарил, потому что они старались, они делали все, все что они могли. но бывает. Тем, наверное, и интересен футбол, что он непредсказуемый. Я думаю, что мы противостояли хорошей команде, которая по праву занимает шестое место, и несмотря на то, что они только вошли в премьер лигу С Ленсом что? То же самое, в то же место ударили, еще сильнее опухла нога. И я сказал сейчас на флеш-интервью. То же самое, когда Лэнса бьют, наверное, защитники знают, что Лэнса надо бить по ногам, потому что никто его догнать не может. Но, наверное, на это хоть как-то должен реагировать судья. Но такого не может быть. С Гингамом то же самое его уносит с поля. Здесь то же самое он уходит с поля, он не может просто идти. Наверное, мы все будем надеяться и ждать восстановления Джермейна. И надеюсь, он опять же будем ждать, восстановится он в следующей игре или нет. Конечно, я не знаю, какое состояние газона на Банникова, но это это просто отвратительное поле. Конечно, вы сами видите, что Динамо строит свою игру на комбинационных действиях каких-то. Мы пытаемся разыгрывать мяч, пытаемся создавать какие-то атаки. Но на таком поле что-то создавать, наверное, проще всего просто давать длинную за спину и бороться. Наверное, для нас такое поле абсолютно неприемлемо. И я абсолютно не знаю, какое поле на Баникова. Но я благодарен, что Олимпик согласился играть здесь и действительно при поддержке наших болельщиков мы Вырвали эту игру. По поводу травмированных, ну, Алекс, вы знаете, пропускает э, из-за желтых карточек. Олег, Олег, я думаю, что он отыграл 90 минут в тяжелейшем матче в Заре. Играл защитником. Действительно, дали ему сейчас отдохнуть, потому что у нас впереди важнейшие игры с Эвертоном. Э, кто еще? Хачериди, Хачериди. Сегодня, завтра идет в группу. Сегодня, последний день, сказал, что вроде бы э, болезненных ощущений нет. Завтра идет в группу. Велоза. Велозу надеемся, что то же самое завтра пойдет в группу и надеемся на его восстановление до игры с Эвертоном. Рыбалка, к сожалению, вчера 39 была температура. Конечно, он рвался в бой, он хотел играть, но я, я не могу жертвовать здоровьем футболиста. Когда температура вчера 39, сегодня он уже здоров, говорит, хочу играть. Но я тоже хочу играть, но нам нужно все-таки поберечь их здоровье. Вы я думаете, что мы на тренировках не отрабатываем дальние удары? Я думаю, сегодня били, и Ярмоленко бил несколько раз, и, и Гармаш, там, я не знаю, куда он бил, но пробил сдалека. Я ну, думаю, ну, что эти, слово, эти, да, эти моменты был. есть. Во-первых, очень многое зависит от соперника. Если они не давали наносить дальние удары, конечно, можно из центра поля бить, но настолько эшелонированная оборона была, что очень сложно было нанести этот удар. Когда были возможности, мы наносили. Ну, я думаю, что моменты создавались и не только из забросов на Теодорчика и Бакани. Хорошо, что мы забили в конце, но я уверен, когда команда играет десятером, не нужно куда-то спешить срочно. Если вы помните матч в Днепропетровске, когда мы проиграли 2-0 в прошлом сезоне, когда вышли два нападающих и мы начали просто туда забрасывать, мы не создали ни одного момента. К сожалению, есть, есть и негативные в этом стороны. И я рад, что мы дожали. И, конечно, последние 10-15 минут, когда э, в большей мере сами футболисты устали. На самом деле, это не так просто постоянно расшатывать оборону, постоянно прессинговать, отбирать мяч. Это непросто. И видно было, что они устали. Хорошо, что вышли два нападающих. И эта тактика имеет право на жизнь. И хорошо, что мы забили с фланговой передачи.